Так, вот водительский. Есть стук. А с пассажирской стороны стука нету. Стука нет. Сейчас попробуем поджать или посмотреть, что вот в этом сухаре, который я вам показывал на рейке. Здесь, в принципе, трубка не мешает. Подлезть можно. Так, я поджал. Подожди, сейчас скажу насколько. Короче, на 1/6 гайки. Давай. Ты вот здесь бери за. Хорошо дергай. Колеса вывернуты до упора, то есть рычаг максимально большой. Стука нет. Я сейчас проеду, если стук пропадет, а я уверен, что он пропадет, потому что я ездил на этой рейке после покупки, больше 2 месяцев она не стучала. Возможно, после замены рычагов что-то здесь сдвинулось или тягой, и нужно было чуть-чуть поджать. Но, объясняю, эту гайку поджимать сильно нельзя. После поворота, когда вы едете, повернули на асфальте, отпустили руки, руль должен сам вернуться в центральное положение до конца. Допускается там, ну, буквально какие-то градусы. То есть не должен тяжело крутиться, иначе сожжете насос и рейку. Будет тяжело крутить из-за того, что вот этот башмак... Сейчас я вам покажу этот башмак. Я все детали помыл со старой рейки, которую я разбирал. Вот он. Он пружиной прижимает вал. Он либо изнашивается, и тогда уже начинает болтаться, либо изнашивается вал, потому что вал в центральном положении вот так изношен, дальше меньше, потому что в центральном положении больше ходит. Так, ну на этом все. Видео запишу дальше, как себя ведет рейка. Так, ну что, вы видели, как стучит рейка. Я ее снял. Сейчас будем ее разбирать. И вот я купил ремкомплект. Потом открою, покажу, что там есть. В основном нам нужно 2 сальника, 2 втулки и вот этот верхний сальник. Вот втулка. Одна такая, вторая такая. 2 сальника, 3-й сальник там. Остальное нам не нужно. Сейчас будем разбирать и смотреть. Заменим, посмотрим. Не получилось у меня отрегулировать. Вот. Значит, помечаем колпачок в это положение. Валы должны быть выведены на одном уровне. Здесь где-то у меня было 51 миллиметр. Вот. Чтобы потом поставить колпачок, муфту, и вот это вот должно сойтись с рулевым валом и рулем. Руль стоит в центре. Вот. Все, погнали. Ну что, я разобрал, ребят, как и в том видео. Вал вытащил. Вал вроде в порядке. Я сейчас его попробую замерить микрометром. Ой, микрометром говорю. Штангенциркулем электронным. Мне вот не нравится. Вот здесь вот износ вот этот. Может, поэтому и оно и не поджималось. Сейчас мы проверим. Эту выбил. И это сложнее вышло, чем в прошлой рейке. Сначала стоит сальник, потом стоит втулка. Вот так. То есть я бил по втулке. Очень плотно сидит. Очень-очень плотно. Вот. И она выбилась. Сейчас буду распаковывать ремкомплектик и менять все по порядку. Для этого самого, для запрессовки у меня есть вот такая штука. Мне ее прислал друг с драйва. Вот. Либо можно это делать валом. Старый вал у меня есть, вот он тоже лежит. Будем сейчас пробовать.
Так, втулку я поставил, втулочка легко стала. Сейчас буду ставить сальник. Он вот на оправке хорошо одет. Смазать чуть-чуть и будем забивать аккуратненько. Так, поменял я здесь сальник и резинку вот эту. И туда забил. Сальник должен сюда быть этой пружиночкой. Надеюсь, видно. Все. Так, замер. Ну, тут практически не изменилось. Но с этой стороны-то не особо стучало. Ну, может быть, чуть меньше. Втулка видно, да, вот износ у нее есть. Где потертости, это все износ. Резиночка это, интересно, 2. Сейчас мы ее замеряем. Вот. Не знаю, вот это кольцо, оно такое очень жесткое, как его сюда надевать, не порвется ли, оно же не тянется, это фторопласт, я не знаю, как его надевать. У меня, в принципе, проблем не было, может не менять его, тем более это уже износилось под микро притертости самого корпуса. Сейчас подумаю и буду собирать. Что не менял я колечки, попробовал надеть одно. Оно деформируется очень сильно. Ну, говорят, так и надо, я почитал. Еще спросил у друга, он говорит, что оно чуть-чуть растягивается. И не рискнул я менять на распределителе вот это кольцо, потому что если то я сниму и это лопнет, то у меня останется только старый вал. Поэтому я не хочу это делать. Вот. Смазал вал, смазал там декстроном, заливаю 3 АТФ, поэтому все сальники, вал, все я помазал. Сейчас вымерю расстояние и одену распределитель. Потом поставлю подшипник. Где мой подшипник? Вот. Это запасной с старой рейки. И будем ставить вот этот сальник. Смазка BMW специально для шлицов рейки. Артикул я оставлял в борт-журнале, ну кому надо, вот. Так, ну что, собрал я верхний вал, поставил сальник. Сальник забивал старым сальником, потому что оправки никакой не нашел. Вот. Выставил одинаково вал. И сейчас нужно надеть колпачок. Вот этот, чтобы он совпадал вот с этой меткой. Вот так. То есть, чтобы... Вот. Все. Или чуть-чуть подвинем на одну. Нет, было вот так оно у меня. Вот. Старый колпачок я сломал. Это со запасной рейки. Очень тяжело вот здесь на шлицах сидит. Кто будет делать? Феном греть, я не знаю. Он в ремкомплекте Картека где-то идет, я знаю. Для ZF-овской рейки я видел.
Ну или отдельно можно найти. Все, сейчас зажму гаечку вон ту и буду ставить поджимной вал, пробовать зажимать. Можно идти собирать, ставить на машину. Обязательно видео закончится результатом, стучит, не стучит. Вот, если будет стучать, я даже не знаю, что уже. Либо вал тогда может тут изношен, но в чем я сомневаюсь. Скорее всего, все должно быть хорошо. Так, старые запчасти сюда. Так, все собрано, все поставил на место. Здесь я вот помечал, пока сделаю так, потом на ходу буду регулировать. Муфту поставил, болтики садим на фиксатор резьбы и нижнюю крышку на фиксатор резьбы. Новые колечки, установку я уже не буду писать. Все и так понятно, бери, доставь. Единственное, что еще один момент, запотел вот этот шланг. А он большой, длинный, с двумя переходами и стоит дорого. И идет только на 46-ю, на 3 литра М57Н. Вот. Здесь что у нас? Посмотрим. Ну, сейчас тут все помою. Тяги. У меня вот так вот стоит на проставочках машина. Рейку, в принципе, на 46-й несложно менять. На 39-ке гораздо сложнее. Ну, собственно, все. Будем сейчас менять. В смысле, ставить обратно. Вот ответ, почему изнашиваются зубцы у вала ZF. Потому что вот такие зубцы у вала ТРВ рейки. Видите? Очень крупные. И здесь износ практически. Даже если будет, то все равно большой зуб. Площадь здесь меньше. Здесь больше, мне кажется, площадь. Привет. Продолжаю видос по рейке. В общем, после замены ремкомплекта рейка снова стучит. Все оказывается вот в чем. Вот эта втулка. Она стоит в корпусе здесь. У нее по заводу диаметр 28,6. Овал 28. Я не знаю, почему так происходит. Это оригинальная втулка ТРВ с оригинальной рейки. Это не ремкомплект. Но из ремкомплекта тоже самая такая же втулка. А вот эта втулка идет 28 почему-то. Она стоит вот здесь. Покажу. У нас сюда вот ставится вот так вовнутрь. Она разрезная, и эта штука вот так ставится. То есть она надевается вроде бы как плотно, но она тоже стучит. С ремкомплекта. С завода тоже рейка подстукивала. Я не знаю почему. Это проблема всех ТРВ, рейки стучат, а ZF рейки болтаются, потому что у них зубы. Я обратился к токарю, он мне вытащил мне втулки такие. Материал капролон называется. Я думаю, что это такой же материал, как и оригинал. А вторая втулка вообще из пластика сделана. Он отличается. Так вот, я вытащил два варианта. В размер 28 ровно. И на 5 соток больше. Восемь 13, это будет 28 там 0,5. Но это если тянуть. Если не тянуть, она нормальная. И эта, и вторая ходят. Ну вот у этой есть зазор небольшой. А это в размер. Я думаю, что я поставлю в размер обе втулки. Это с этой стороны, она в корпусе рейки, где сальник, а это сюда. Единственное, что я не знаю, разрезать или нет. Потому что эта втулка, она разрезана
Либо потому, что легче вставлять, либо когда нагревается, оно же плотнее станет, и втулка нагреется, и вал все расширится. Но вот это в размер прям очень плотно заходит сюда. И что еще заметил, что на краю вала, что здесь, ходит легче, чем тут. Вот. И разница с двух концов вала 1/10. $27,94. Это... Нет, оно было меньше. 27,87. Тут ровно 28, а здесь на 0,05 метра. Но в любом случае, оно видно, что я вот сейчас возьму, что вот здесь я легко ее таскаю, а вот тут она туго ходит. А вот здесь вот совсем легко. Вот. Я вот могу, смотрите, двигаю, сейчас оно вал потянет с собой, оп, и вал уже потянул. Также с этой стороны. Поставлю этот ремкомплект и посмотрим, что будет. Я думаю, что стук должен уйти полностью. Потому что так берешь и стука нет. А вал прям в рейке болтается. Я повылаживаю все видео, не знаю, или перед этим, или после. Эпопея была такая, что застучала рейка одновременно с тягой. Я поменял ремкомплект в рейке. Зря менял, потому что втулки оказались, я не знаю почему, не в размер вот эта втулка идет по заводу. Ремкомплект ставил какой-то там MSG или что-то типа этого. В принципе, тут и нечему ломаться. Сейчас цены на ремкомплекты, на сальники просто поднялись в космос. Ремкомплект я тогда отдавал $40, сейчас он стоит 120. А там, по сути, две втулки, пара сальников, резинки эти, которые вообще можно не менять. Вот это можно вообще практически ничего не трогать. Но если у вас распределитель только изношен, тогда да. Ладно, в общем, это видео по втулкам. Напомню, что втулки из капролона. Не точите втулки из фторопласта. Я уже прокурил тему, вычитал, почитал. И пишут, что буквально сразу начинают течь или не держат нагрузки, ударные нагрузки. То есть фторопласт, он не подходит для втулок. Только вот капролон, либо пластик. Он, вот этот капролон, аналог металла, сказали, по износу. Даже бронза или латунь с ним не сравнится. Посмотрю, разрезать, не разрезать, как пойдет там. На этом все. Так, продолжаю видео. Не знаю, или новое это будет. Суть какая, что застучала рейка ТРВ. Я уже выкладывал видос. Купил бэушную рейку, разобрал, показал, как собирать, разбирать. И потом застучала моя рейка. Я поменял ремкомплект. Вот такой вот взял. Там были втулки. Что там еще было? Сальники какие-то. Вот все сальники. Я поменял два боковых сальника. Этот сальник. И больше ничего не менял. И две втулки. И она сразу стала опять стучать. Оказалось, что у меня тяга стучит. Это совпало. Почему не мог понять. Как там показать так? Я надеюсь, это слышно. В машине это настолько барабанит, что очень ужас. Я вытащил у токаря втулки. По заводу вот эта втулка 28,6. Вот она как на валу сидит. Давайте с этой стороны. Я не знаю, это внутри. Я вытащил у него ровно 28. И эта втулка разрезная, а я сделаю не разрезную.
где вот я его надел уже. Вот такая втулка. Сейчас поменяю, посмотрим, как будет. Если это так, то по заводу ТРВ реек непонятно, почему идет проблема с этими кольцами. Почему они делают больше, в результате может это заводской допуск. Но люди точат под размер в размер. Сначала туго ходит, потом нормально. Смазать еще можно немножко. Буду, в общем, пробовать, потому что стук уже настолько надоел. Не хочу менять ТРВ-рейку обратно на ЗТФ, потому что я показывал. У ТРВ зубы большие, не изнашивается, нету люфта. У ЗТФ почти у всех рейк есть люфт. На этом, наверное, пока все. Я переберу, нет смысла второй раз показывать. Может быть, что-то еще включусь. И буду ставить, смотреть, как стучит. Так, решил включиться. Тут бардак творческий, но это нормально. Значит, туда я запрессовал сначала втулку. У меня есть такая оправка. Вот. Потом сальник. Сальник запрессовывается внутрь пружинками. Видно тут, не знаю, как сделать, чтобы было видно. Видно, да? Внутрь пружинками. И здесь внутрь пружинка, и он силовой, видите? В общем, село очень плотно все, как я и хотел. До этого вал болтался. Сейчас попробую вам продемонстрировать. Вот. И этот настолько плотно сел, чтобы не покоцать. Вот. Никаких этих, ничего, ни люфтов, ничего, втулочка, все плотничком сидит. Посмотрим. Я единственное, за что волновался, что размер в размер, когда точить, то вал нагреется, он разойдется. Но здесь допуск 5 соток примерно. Вал чуть изношен, и втулочку я подшлифовал. Вот. Надевал, вынимал, смотрел, где грязно, и подшлифовывал. И оно вот пока не стало так ходить четко, туго и плотно. Токарь сказал, что делает всегда в размер, уже точил. И сначала туговато рейка ходит, а потом она чуть-чуть разрабатывается, и все. Но я думаю, не должно стучать. Все, буду собирать и ставить, проверять. Все, ребят, я поставил, стука нет никакого вообще. Вообще нет стука, все мягенько работает. Я еще покатаюсь и дополнительно запишу отзыв. Проеду немного, потому что, ну, хай там уляжется, чтобы сразу не было прям... Еще раз, ребят, что нужно, чтобы сделать рейку, чтобы она не стучала. Это заводские втулки. Я постараюсь вставить картинку с размерами, какие надо. По заводу здесь внутренний 28,6. О, даже больше. Видите? Так, где-то еще здесь была втулочка выбитая. Сейчас я ее найду, если найду. Вот она, вот она. Это с ремкомплекта, про который я говорил. Она тоже стучит. А нужны втулки наружные, значит, 39,6. 39,65 для того, чтобы он запрессовался. Вот этот диаметр такой же, как в рейке внутри. То есть вот она сюда плотненько входит, и в рейку она стала плотненько.
Вот эта втулка, она разрезная. Я советую делать не разрезную. Внутренний 28. Двадцать восемь с половиной можете, ой, 28,05 можете делать, чтобы она на валу не сильно цеплялась. Наружный здесь 32, но нужно чуть больше сделать, чтобы вот она слабо ходит на 32,05, чтобы цеплялась. Потому что у заводской втулки здесь вот усики, которые цепляются вот за этот паз. Вон, видите, такой пазик. Вот. И она, когда разрезанная там стоит, она и компенсирует этот диаметр. Вот. И расширение. Ну, посмотрим, как неразрезная будет работать. Вот, и она тоже стучит, видите, 28 я могу ее разжать. В ней тоже идет стук. Все, больше ничего не надо. 28 диаметр, ходит все плотничком на валу. Где-то это с запасом. Я точил 28 и 28,05 на всякий случай. Башмак почти не изнашивается. Поджали его. На ходу потом подожмете так, чтобы после поворота руль возвращался в свое положение. Все, ссылку в этом видео на разборку рейку я вставлю. Все собирается в обратной последовательности. Или, может, запишу то видео, когда я менял ремкомплект. Скорее всего, тоже вставлю. Посмотрим. Вот вопросы спрашивают. Так, на этом видос не закончился. Значит, рассказываю. Я поставил втулки размер в размер. Немного шлифанул. Ездил я неделю. Ну, как рейка так была относительно того, что раньше было, ходила чуть-чуть туже. Но все в порядке было. Как-то я дал жару, так сказать, навалил. И вал нагрелся, скорее всего. Потому что у капролона коэффициент расширения 0. И нагрелся вал, и стала рейка ходить туго в центральном положении, плюс-минус где-то, ну, вот столько. Я сейчас покажу вам. Как-то так зажать вал. Вот как-то так. Вот втулку, которую я снял. Это размер в размер я точил. И она, так сказать, видите, туго ходит совсем. Ну, не то, что туго, то есть как надо. Вот прям тютелька в тютельку, никаких зазоров, ничего. А вот эта втулка с допуском 28,05, то есть 5 соток. Она вообще легенько ходит. Вот я сейчас поставлю эти втулки. Эта втулка 28,05. И эта втулка 28,05. Я уже заранее подготовил весь этот с правой стороны сбор. Вот, потому что у меня есть запасная рейка. Я хочу добиться такого, чтобы рейка была и крутилась хорошо, и не закусывала, и не стучала. То есть, чтобы было вот в идеале, так сказать. Мне не лень разбирать, ну, может и лень, но я хочу это сделать. И чтобы было, в общем-то сказать, идеально. Можно было, конечно, кататься, но притрется очень не скоро, да очень тугой вал. Ой, очень, ну, прочный материал, тугой материал, капролон этот, он очень медленно изнашивается. Возможно, можно было ездить там 1010-15, и может что-то поменялось бы, может и нет. Рейка снимается несложно, там, в принципе, делов на час, и переборки тоже делов на час. На этом я видос заканчиваю, сейчас все собираю, ставлю, буду кататься, и потом я дополнительно в конце все равно сделаю видео. Получилось, не получилось. И если вдруг я выпущу, что все у меня хорошо получилось, а потом будет какой-то косяк, я обязательно в закрепленном комментарии оставлю то, что случилось. Если кто-то будет знать допуск, то, конечно, можете писать, какие у вас были ваш опыт. Ладно, на этом все.
Так, что, записываю итоговый конечный видос по рейке. Все нормально, не стучит, не клинит. Я уже давно езжу. Какой-то у меня пробег. Уже проездил год, наверное. Тогда видео не записал и забылся. Думал, потом выложу. Ну, то есть нужно было поездить. Вот. Очень много наездил. В разных режимах, ничего не клинит. В общем, вот. Такое видео большое получилось. Вот. В принципе, меняем втулки, если стучит, и все. Если у вас люфт, то изношены зубцы, то ничего не поможет. Ничего не поможет. Нужно менять валы. На этом все.